Всім привіт, чат! Покажи, як я водити. Красотка, красуня, Фуд... ти шо що? Сум... А це я в нього спи гроші і викупив цю сумку. Тихо, тихо, малече. Не сполі. Що ти забив? Я пісять хочу. Я... Давай, б... так там попісієш. Я можу на колесо тобі пописаню. Я зараз тебе пописую. <стукла> Малий, якщо... Есі... Поднимай! Братан, если засрешь мне мустанг, я я не знаю, что будет. Ты на Дай мне тихо, шо. пароль от Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ты нахуй говоришь, малый? Что ты, Санек, рассказывай, как тебе в гостях? Опять не кормят. Не кормят? Mm -hmm. Ты свои щеки бачил? Ты в прошлый раз приезжал, сколько ты весил? 20 килограмм, сейчас 27. А можно рассказывать, как именно? Но без подробностей, ну просто впечатления свои, эмоции. эмоции. Я эмоции. не, на горке. не, не, не говори, что мы делали, просто а? эмоции. Ну, был пиздец. У меня такие перегрузки были, аж щеки были, вот так вот, летали щеки. Я прям кричал, было страшно. Но мы поехали в магазин. примерно. <грузил> Отель номер. И нас выгнали. Я, я, еще не видел, что там было, если честно. Но там что-то было. А мне Толик бы его давал. Толик, ты а, пизд... Толик, какого хуя? Дай богом. Ты охуел бог. ах... богом, чуешь? Не, никаких богом. богом. Я сейчас скажу, что ты мне вчера предлагал. Шо а что он предлагал? Что? <гум> не, не предлагал, такого не было. Саня, что с тобой здесь? Какие 50 грамм? Где ты их взял? Я сказал, давай по 50 бусным. Я с отеля спустил там. Все там купил. А что ебать. Брат. Братан, ты знаешь, что это все платное? Все полностью без шоток. Так отель не на меня, мне пофиг. Брат, он на меня. Мини-бар подчистил по фу. О, малей. Я там уже мини-бар выношу по третьему кругу. Там, там доносят, о, я опять сейчас приеду. Там каждый доносят, день я меняют, опять понял? сейчас понял? Братан, ты ебаный. Олег решил не было, понял? ну пустой мини-бар. А куда ты это все пьешь, ты, сука? Я все пью. Давай. Дай газу. Слушай, малый, Развиняюсь. а какой мне, мне чек выйдет за отель, за то, что ты там живешь? С этого мини-бара. А где это все пойло, Дай газу. Не, не надо. Е... Она чуть не ебанула. Ё... Дай газу, дай газу, Толик, давай. Без <плес> давай, пиздя. Ты шо, Давай не пальцы сюда, вы весь день Я тебя зара через викно выкину вот так Полиция, полиция стоит. Ты ч деда не въебалый, блядь? Наоборот, пропускаем. Пропускаем деда, конечно. Пропустили. Госпол, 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 господ! едешь, дальше будешь. Что воняй мальчик? Ты что, с ВСИ? Сейчас на, на ролике сядешь, будешь 10 км в час хуй, тебя вонять туда, шашковаться. Вот это наша бригада, Мы все едем кушать. О, кушали. Саша Симпл. Мий братик. Давай, давай, давай. Хуил на заправке, так объяснял все, что пиздец. Ну, такая э, рулька. Привет. Макро, Только не вздумай полететь куда-то. <звук> жестко, жестко. Что ты уже сил до Марии. Я в чертасе, надо, да, надо, надо, надо А ну иди в первых, пускай тебя первого подснимут. Ну, на камеры. У нас еще съемки идут, мы еще снимаем. Это я буду за кадрово озвучивать. Не вот это приодели его нормально. Что ты куда ты идешь прямо? Ты что? Я ну, ты же сказал в камеру идти. Заскриптованный, Санечек. Ну что ты? Йоба. Так куда ты эти трусы свои, еб? Я, кстати, ну ладно. У дяди Артура взял его трусы. Бо мои в Черкасах осталось. За старшими донашиваешь, Тогда нормально. Трусе, доношу, подуги, Кстати, это не я, это не мои трусы, у меня таких не было. Без шуток Я леопардовые вот это носить не ношу. А что слышишь, мал малыш, что с отеля звонили? Разъемал отель? Меня пробовали снять деньги, но я карту привязал. А сколько? Сколько? 1400. А, бля, он говорит 600 тысяч долларов. 60 тысяч долларов. А там, да, тихо, тихо, вот, тихо, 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 тихо. тихо. тихо Чего так дорого дешево? Ты ж, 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 ж платишь за всех сегодня. Конечно. В смысле а? за так за я плати за, за, вон, это, это, за всех платил? Это за, братан, это часть ролика, ты за всех платишь. И не такая часть ролика. Это часть ролика, ты за всех платишь. Да, ты себе да, купишь я мясо. Отправлю, ты что, кипения? дядю Сашу не ты угостишь? Что, меня ты дядю Сашу ну, не угостишь? Да, ты, ты, ты дядю Сашу Но не это покормишь? Это было неожиданно, я так думаю, ну ладно, соглашусь все-таки. Неожиданно, Саня. Будет. Ну давай ты, я за Сашу дядю заплачу. А, за Братиков. А, ребята, что вам заказывать? Саня, крабов, пожалуйста.

вот не да. на дайте мне салфетку. <с> дайте салфетку, мне капало да, <с> рыбь, Давай Юра нам закажет, брат. Вот. Юра нет, нам закажет. Еду, вот, наверное, Я не, знаю, Я не знаю, что ]abyte. заказать. Медальон <пожараемый> из филе красного туса. Вот это мы завозим, Санек, О! Все ресторан, да? Хорош. Теперь ресторан не А ну, сфотографируй меня татал, пиздец его. Братан, только не упади. А куда, как это ты? Может постартовать? А, вот играет. так? Или ты куда? Или на плечи? Прям, прям на плечи давай. Братан, прям на плечи, хуй знает, как тебя засунуть, понял? Надо, чтобы со стульчика досяг. Да ну, хуй, давай не на плечи, братан, я хуй да. знает. Вот. Ну, не, ноги не обживай так, потому что это... Да, блять, мне что, кенгуру, нахуй, или шо? не сей, Не бойся, не бойся, не бойся. Отец года.

детектив да? Не. Я бачу. Знаете, что он может сделать? Может сейчас просто в басик прыгнуть. Спокойно вообще. Сти! Ты тоже, мальчик, давай. Да, братан, куда бы ты допрыгнул? Можно через низ Не-не-не, мальчишки. Можно щучкой. Щучкой, Сань, да? У тебя новые шмотки, Санек. Шо-шо? Какой язычок? Что там несется уже? Пьявочка, Чё, вот у него погонял. Какая пявочка! он как присосется, от него за уши оттащишь, так понимаешь? <с000> <с000> за уши А где маленький, блядь? Да, Тоже ну, нельзя сомни, оставлять 5 минут, без вот вида. Что ты, что <с000> с тобой? Что ты? О, В новых шмотках, давай, братан, покажи футболочку. Ну <с000> уже что-то замастил, ты посмотри, <с000> только <как> я делал. Ебаный рот, блядь. Сейчас прикол скину тебе один. А я думал, Костя полетел, понял? <си> Живут же люди, да? А вот это замок чей? Это мого деда замок. меня очень красиво. И 0,5 не пам. Пью, ж, ты, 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 ты меня в окне снимаешь. <си> Прикинь, мы отсюда видим вот так. Нажимай и оп. А тело голых видно? Конечно, брат, <си> все видно. видно. Такие зумы даже твои амбиции можно увидеть, брат. Я хочу. Бідно коль купити. Маленького, да? Неймар. Неймар сейчас э, у мене комп'ютер чинить дома. Ви Неймара тренувати будете скоро? Ну, ну ходить з футбола хоче бути качком. Да він в FIFA тренується. У нас на PlayStation, да? Море дрил сидить. Те днє пошло на но. Жожі чуш-чуш. Це на м'ясо. Ні, Морея, орхідею. Ти єсі, ти... ну, не будеш смотреть, я присмотрю. Да, пацаны, це в Черкасах, це в Украине. Конечно, как люблю такие черкасские кабанчики. Пальцы мы трогать нельзя тебе. Тихо, не нюхай тоже. Не трогай. Что это за кобыло? Я тоже хочу сокнуть. Давайте спасибо, спасибо. За Олега. А я за Сашу Симпа. За маму, блядь. За папу. Два Александра. Александра, ты бачишь, как мы с тобой сидели? И углеводиков с томатом, одну можешь съесть. Я все продумал заранее. Ты все продумал заранее? Заранее посадку, да. Как знаешь, король Артура есть короли Александр. Ни разу не слышал. Да ну нахуй. Ни ты придумал. Король должен накормить своих подданных. Так я король. И Тогда видно. он один из, понял? Да. Он а он ты решил за первый. За меня тоже как за -то короля будет. Чисто по кен. По королеву. По королеву. У него не остались бабки, Артур, а то мы заказываем. У бабки остались? Есть деньги? Нихуя Себе. фальшивые или нет? пока только Дай умеют. посмотрю, фальшивые или нет. Тогда я посмотрю, я тебе дам. Да, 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 доверься ему. Тут должно быть справа чуть-чуть больше. Фальшивые. Я заберу, я поменяю. Зачем ты поменяешь? Зачем тебе фальшивые бабки? <рес> Зачем <рес> тебе фальшивые? Я я нож, возьми нож, возьми не фальшивые деньги. Куда бы ты хотел поехать отдыхать вообще? В Таиланд. Сделай так, море или горы? Таиланд, слышишь говорить? Таиланд. Его краем, можно? Как думаешь? Что с ним в Таиланде будет? Блядь, ну, же... главное, чтобы он подуспокоился. Он просто, я про что говорю, он выходит из магазина, он не идет, он летит, падает, ломается. Встает говорит, я задамажился. Вчера в Макдональдс выходи. Ну, он понял, он, он, не умеет там спокойно, размеренно, он что-то с ним, у что-то толкает, какой-то невидимый дух. Он Гиперактивный. Просто в Тае, ты если вот так, ну, Где там градус? можешь, ну, там за дома. Не, ну, если на горе обезьян будешь иди, иди, но иди обезьяны я видео где обезьяна в Таиланде он она Я видео, там обезьяна. ну ладно, ты с возрастом вкусы поменяешь. Возрастом что-то нас не поменяют. Значит, научишься кайфовать от других вещей получилось сегодня с парашютом из-за ветра? Или... О, о, молодец. Санчо, услышал, что ты? Вот Артурчик тебе про это говорил, братик. Понял, не про куры, бобы, Как ты Так вот, мальчишка, вот там так нельзя делать. Иначе будут приезжать трапипапик тебе. Увидишь. Не будут тебя воспитывать. Мальчишки. Одноклассники мои. Живут. Вася, Женя. Коля, Петя. У них амбиции. Большие амбиции. Амплитуды. Амплитуды, ты узнаешь много физики, да. Если будешь много себя вести в Таиланде. Симпл. Братик. Скажи. Всім привіт. Всем привет. Я вчора не хотів будить братико, в тебе не хотів бути. Я приїхав 2 часа ночі з отеля. Я їздив до Толіка, вони там пиво мені давали. А я не брав, рот пиво. Так почерпнув, пиво не брав. Саня, Ти що один нам давав. Не выдержу, да? А ведь знаешь, когда влягай лягай посередин. Он выносит каждый день мини-бар. Мне будешь сам платить. Он каждый день приносит и говорит, что я там дорогой мини-бар на. Я был. Дядя Саша привязал карточку. Да. Вынимаем все с мини-бара. Кстати, Толик лежал на том месте в отеле, там, где я так сразу давал. Пропередил место? Нет. Нет, какой пропередил, братан? Ой. Он именно а подгазовывал. Я, кстати, на, на телеке включал видео. Братан. С большой платом прикольно, да, смотри? Ну там она такая маленькая. Я боялся, щоб вони там не слідили мене по інтернету, типа. Так они смотрят, что ты видишь. И yeah. выезжают на хату, типы. Ну, типа, понял, что я включаю там видео, типа, ну, смешарики, типу, там, як нюша, там, с крошек, бандет. о, вот это вкус, братан. Вот. Понял? Это типа финтарь. И типа. Смешариков? И типа понял. Я думал, что сейчас будут двери стукать, а мне придется все надевать, понял. Ты скидывайте <laughs> Мне, кстати, Марфилина советовала купить э, э, шорты с лоником. Марфилина? Морфелина? Ой, Морфи. Та, что с Эвелоном. Ого. Девушка Эвелона. Ого. Это зрадо. -э, морфи или Морф? Ты что подпитываешь вообще? Ты, сука, червяк. <laughs> я что-то даже не понимаю. Она с черными волосами. А, морфелина. Не, она не его девушка. А кто? Я что знаю? Он точно не его девушка. Пора тебе тоже с кем-то пообщаться, с Сиримеш. Мэри-ми, Мэри-ми. Оставь дядя Артуру. Иди вперед. Пора уже... Прошлое взади. А впереди что? Будущее. Да. Феррари. Феррари. Okay. Okay. Ah, вот пишут, -то, что -то я весь диван дыр. Каких дырках? Да знает, вот поэтому и пишут. И типа я туда выхожу. Х... За столом. Ой. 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 Ой, Так ты сам. Да, же да. Да, да. Да, да. Да, что? Я до сих пор не привык к этой горке, понял? Не спойлеры. Даже писяточку. Нет, я не хочу пить, нет. Водку будешь? Я хочу, чтобы ты напивался. Все, не придумай. Ни разу не пойду. Ну да, иногда лучше родителей пьяных не видеть. Когда отец выпьет, он такой добренький, веселенький. А мама выпьет. Типа минимально, чтобы он влазил. Все честно. Алкоголь не пьет. Олег, ну ты что, Свой... вообще не дип... Слышно? Нет, оба... не слышно, мы же за одним столом. Я осуждаю, на всякий случай, если слышно. Я бахну, ты что, конкурентов еб... Аккуратно. Чтобы я на бомбе не стримить, это если типов? Ну, брат, извини. А но... Он что-то вкидывает, я слышу, он там сдалека. Одну запреточку, вторую, я пятую. Уже, я уже, я Подкрадываешься, не у него нет галочки. Я давай для диктока, давай, давай типа он, он заходит. Неймар, блин, Неймар. Брат, Неймар, да. Да. Нужно распишись на сумки. Надо Распешить уже не на на а, да. Братан, ты понимаешь, у меня один стрим с тобой обходится не как дорого, Я, я не бросал плату тебе! Абсолютно. А ведь меня вообще не Смысл платят! Он мне платит! Да, я ему платил! Малому пиво! Ну так купи своему малому пиво, Роди потом советник! Слушай, 0,7 пива... Какая ты, мать, единочка! Я вот был второй. Ну, осуждают тоже, наверное. Нет. Все, пойдешь? Я. Я. Все нормально, я сказал, что не Что, за что? Да ты такой же. Рыжий, который был геем. Да ну хуй. Что здесь такого вышел? Вы не все правильно, потому что можно научить Я хочу одну схавать. Давайте сделаем. Я тебе не выплевы на ты будешь? Ты нравится, нравится, да. Что там, еду принесли? Как так, если честно, нахавался, У меня чтоб... сама Давайте Давай тебе Давай. Какую ты хочешь? Злой N. Э, мистер Бизнес. Зачем тебе эти татухи, брат? Нет, а ты это? реально хочешь татуху себе какую-то? Да, я хочу крокодил набить. В смысле? На все пузо крокодила, понял? Нахуй. Из, ну, погоди. тебе нравятся крокодилы, просто нравится. Я могу набить. Я, кстати, кольщик. Я сам себе набил татуху. Да? Да, братан. Вот эти, сам, вот эти две я сам себе бил. Серьезно? Да. Вот моя первая татуха, которую я себе набил. Вот злой QR-код. QR-код? Да. Да Та не, ну я же не тут. Ну пойдем и сделаем а стрим. Ты на зоне был кольщиком? Я не был в на зоне. Ты не был, а хочешь на зоне? Да не, братан, что то желания Чехол. не имею. Чехол. Что ты -то только вопросы глупые задаешь? А в армию хочешь? Шай, шай один вопросик интересный. А в детдомчик? А? В іспанський, свозим мальчика. Ох, бегом залетиш, братан. Запалый вкус, і нема ні. Та не Та ні, вони спять, бро. вони не можуть не живих бути Ну, я говорю, 2000 ти тысяча буде. Саша Сімпел, як тобі ресторан? Я за Подожди, тебя плачу. Козы козы козы. Да. Ты такой да, прикольный, Улыбаешься. Да, да так красивый. И нас нас мы сейчас ищем, кто сыра в квартире. Просто. Приходишь не на вилу, носки черные, черные, носки. Черни, черни, носки да? А ты, ли, братан, братан ты вчера хавал? хавал? Нет. А если я не, не брать, хавал? не хавал? Я вчера вообще ничего не ел. Я вчера не Позавчера. Я только бутерброд ел. На природе. А позавчера. Ей бутерброд на природе и ем. Братья Ким, дома. вы малому делали кушать? Вчера... Сколько раз он ел? Постоянно ел. Как только приходит, сразу ест. Нет! Ты обманываешь. Вы меня не кормили. Вы меня только сегодня. Вчера я вообще ничего не ел. Я только ел бутерброд на лодке. Олег, ты что кривишь? Тебе 30 лет. Я зараз... Посиди пока. Ні, одобрий ти? Ти що мене передразнював, уїжджає, бере тупо, попи пива на халяв. Ано, диви, диви, диви. Див. Оно, Уходить, уходять. Так ти ж платиш, малиш. Так вони нормально похавали. Не платять. Ніхто. Ти платиш, брат. А я Дети, шильдер, маленький спасибо маленький Спасибо, маленький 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 не маленький Шутка, можно, конечно. Ты когда первый кофе свой во сколько выпил? Когда батя собирался на работу, я у него сделал платок. Все-таки меня таки так скривило. Я чуть... Сколько лет было? Шесть, Шесть років. Я помню, мне было пять лет. Мы поехали в Лазурне с родителями. Я, чтобы мне папа заказал коктейль молочный, я отжимался сто раз. Блин, слушай, и... вот это было классно. Я бы и тоже я... сильно бы так делал. И, и я еще в... В вообще в Рубинщи. Я уже знал, видишь, у Локоморья дуб зеленый, полный. Шикарный. в это сразу. Это за когда Нет, это не просто батя, Бонусом. Бонусом коктейл. Хорошо. А можно по два десятка? Можно. Можно по три. Можно. Мальчик говорит да. Братан, деньги нужны, да, чтобы их тратить да, Они да, приходят, да, уходят о, Сашок, да, держи, брат Это бишь, братик Санек А у, у вас диета, типы Братики, а ты, шо, б... ты <laughs> что ты братик, б... я, ты шо за диета б... Чемпион, <laughs> на КС Не нравится? Я Иди на кухню, бей. Не, не капни Только не капни, Попрошу тебя На кофту, на что-то, не-не-не, забери, братан я не, я не буду сладкое. Ребят, вы, вы бы знали, как я сейчас буду висеть страшно, Мне сейчас заказали два десерта. А без шуток кто платить? Так ты и платишь, брат. Сань, ты тратишь 50к? Я думаю, ну типов прикормить. <постережье> Санек, а ты еще позаказывал, да? Что ж мало тебе, блядь, угощай. И второй раз? А Excuse me? Начинаю, что не, не кушала, а это вам месть за тот случай. Малой, малой, это ты братикам мстишь за тот случай? За какой? Я его спас в Ну за тот случай, я за его тот спас, случай интересней. Что ты спас? Ты спас. спасатель Малибу. Это было как говорится, случай. Ах, Саша, Зачем ты пальчики туда суешь? Братан, большой семье еб... не щелкают смысле? Если... Я доберусь до твока. Доберись, доберись. Рано повзрослеешь. Честно, братан. Я сколько калорий сегодня съел, братки? Ничего страшного, отработаем. Хорошо. Да выключи Давай Тебе Тебя еще учить всему? не надо, братан. Все, давай. Да не, братан, он включает какой-то рандомный видос, какой-то рекламный, чернуха и какой-то. Я не что там нету. будет дальше в диалоге. Ну там сейчас сайт, реклама, еще какая-то. Я откуда это знаю? Я что, буду как идиот слушать это? Братан, где ты вообще это нашел? Это же вообще, братан, такое, ну тупо. Это такое найти, знаешь, где можно найти? Когда ты пишешь в интернете, где деньги бесплатно заработать, тебе вот эта реклама вылазит. Первой фишинговой ссылкой тебя скамят сразу. Тихо, тихо, Мы каждый день общаемся, у нас ни одного и такой темы разговора нет. Сегодня все запрещенные темы, которые можно поднять только сегодня. За этим круглым столом. Я весь мокрый, брат, посмотри, меня в я, я как услышал, я... Они вас ведут, массы. Пиздец, братан. 130 гривень, 135. Хватит? Пока-пока. Занимайтесь бизнесом.